Страдаем херней, часть первая. Вот этот вот баллончик от комаров кидаем в костер. 1, 2, 3. Ёбаный в рот. Сейчас посмотрим, что будет. Считай железо, оно пока на это. Это все? Это все? Я ожидал более. О, ебать! Куртка горит, куртка горит. Ебать! И все в пепле вообще. Я ж охуел. Такие, это все. Бах! Бля, что здесь еще горит? А, слышь, садок сгорел нахуй. Ебать, меня оглушило нахуй.